Митрополит Антоний Храповицкий. Митрополит Антоний должен быть поставлен в один ряд с великими иерархами первых веков христианства. Говорил в прощальном слове на его погребении сербский патриарх Варнава. По примеру древних святителей, которым он всегда подражал в своем подвиге, он стал не только религиозным, но и национальным вождем русских людей, изгнанных со своей родины и живущих в эмиграции. Имя митрополита Антония во многом связано также и с периодом предреволюционного расцвета русской богословской мысли и церковной литературы в Российской Церкви. Родился будущий митрополит в 1863 году в многодетной семье новгородского помещика. Он был крещен с именем Алексей и с детства воспитывался матерью в любви к молитве и церкви. Юный Алеша прислуживал за богослужениями в храме и мечтал учиться в духовной семинарии. О своих детских впечатлениях владыка впоследствии вспоминал: «Я возлюбил Христову Церковь и чувствовал своей младенческой душой величие Божие, возвышенную истину нашей веры в благолепии церковных служб, в таинственных священнодействиях архиерея». Однако, вопреки его желанию, он был отдан отцом в одну из столичных гимназий. Тем не менее, любовь к церкви не только не остыла, но еще более разгорелась в юном сердце мальчика. Уже в 5 классе гимназии Алеша написал службу святым Кириллу и Мефодию, которая впоследствии была одобрена Святейшим Синодом и вошла в богослужебный обиход. Учась в столице, Алеша часто посещал публичные выступления Достоевского. Было даже распространено мнение о том, что образ Алеши Карамазова Достоевский написал именно с юного Храповицкого. Любовь к творчеству великого писателя Алексей пронес через всю жизнь. Философские идеи Достоевского оказали значительное влияние на мировоззрение будущего митрополита, на круг его богословских и научных интересов. Вот как сам владыка говорил впоследствии своему ближайшему другу: «Прежде всего Библия, потом церковный устав, а на 3-м месте Достоевский. Ведь он великий знаток человеческой души. Его творения должны составлять нравственно-патриотический катехиз русского человека». Интересы будущего митрополита были разнообразны. Кроме гимназических предметов, он изучал одновременно и богословие, и литературу, и биологию. Еще мальчиком он поместил в специальном научном журнале исследования об одной породе уток. Однако духовный интерес преобладал над всеми другими. После окончания гимназии Алексей Храповицкий поступил в Петербургскую духовную академию, выдержав трудный конкурсный экзамен с пристрастием по причине отсутствия семинарского образования. Перед самым выпуском из академии 22-летний Алексей Храповицкий принял монашество с именем Антоний. Его дальнейшая жизнь традиционна для ученого-монаха. Сначала годы педагогической деятельности, затем ректорство в Петербургской семинарии, Московской и Казанской духовной академиях, архиерейство. Однако отношения со студентами у владыки Антония строились необычно. Он был для них не просто начальником, а учителем, пастырем и, в первую очередь, отцом. Владыка был сердцем нашего академического мира.
вспоминает один из учившихся тогда студентов. Двери его покоев всегда, даже далеко за полночь, были открыты для студентов. Он умел подойти к каждому из нас по-отечески, без формализма и официальности. Он впервые, может быть, многим из нас раскрывал смысл православного пасторства как переживание всех искушений и падений своих духовных чад и возрождение их силою сострадательной любви и молитвы. Богословская и литературная деятельность митрополита Антония была обширна и разнообразна. Им написаны многочисленные исследования по богословию, философии и филологии. В них владыка проводил одну и ту же идею сострадательной любви к людям. Этому же он учил и на каждой своей лекции. Дух христианства должен над всем преобладать. Часто подчеркивал он и старался сам воплотить это в своей личной жизни. Немало было случаев, когда владыка Антоний снимал с себя рясу и отдавал ее бедному приходскому священнику. Редким даром открытого сердца каждому приходящему владыка снискал немалый авторитет. С особой силой этот авторитет проявился на Всероссийском поместном церковном соборе. Именно митрополиту Антонию в большинстве своем обязаны мы восстановлением патриаршества, о котором он мечтал с юности. Владыка Антоний после избрания на патриарший престол митрополита Тихона приветствовал последнего от имени собора. Святитель Тихон, поблагодарив всех архиереев, обратился лично к архиепископу Антонию. Припомним, как в годы нашего учения в академии вы часто в беседах говорили студентам о восстановлении патриаршества. Вы, владыка Антоний, паче других потрудились в всем деле, и мы свидетели сего. Пропоем ему многое лето. С началом гражданской войны и первых гонений на церковь митрополит Антоний поддержал белое движение. Он не хотел принимать революцию. Для него царь и монархия были вопросами не политическими, а чисто религиозными. Владыка утверждал, и во многом его утверждения были пророческие, что характер революции русской не экономический, а противохристианский. Отвергнув Христа, люди захотят ввести справедливость, окончат тем, что зальют мир кровью. Социализм не экономическая теория, а атеистическая Вавилонская башня. Поэтому митрополит Антоний стал во главе высшего церковного управления на территории, контролируемой армией Врангеля. После эвакуации из Крыма владыка прибыл в Константинополь, а оттуда был приглашен патриархом сербским Димитрием в Югославию. Здесь, в Сремских Карловцах, в декабре 1921 года он провел первый заграничный Карловацкий собор, положивший начало русской православной церкви за границей. Здесь же, в Сербии, он прожил 15 лет, возглавляя церковную жизнь русского зарубежья.